А зараз у нас в гостях людина, яка на власні очі а, бачила Японію після трагедії. Це е, відомий вед, ведучий журналіст Андрій Пальчевський йому про наслідки трагедії про те, як японці повертаються до нормального життя. Доброго ранку. Андрію, от ви бачили тільки що в кліпі да, такі страшні кадри. Це все ви теж бачили на власні очі. Так, да, ну я бачив, як говориться, і покруче. Не, не знаю, стоїть ли. говорить об этом с утра, потому что передача наша должна быть, я так понимаю, оптимистичной. А мы про все на... говорим, что важно и людям, и загалом света. Ну, то, что мы видели, вы увидите, в, в, в премьера фильма документального состоится послезавтра, это можно будет посмотреть всем желающим по нескольким каналам потом, я даже не буду объявлять, как mm -hmm. это будет. Фильм называется «Авторшок». Вот. Автор шок. Автор шок теж станет всім звездно. Автор шок це серія землетрясений uh -huh. после Большого удара. Автор это зрозуміло. Uh -huh. Я зараз пропоную Андрію, щоб ви прокоментували саме те відео, яке е, можуть глядачі побачити. Ви є автором, так? Da, я являюся. Будь ав... ласка. Автором. Сколько уже дней в прошлое? Мне кажется, это 39-й день. Представьте, какие разрушения. По-моему, это 39-й день, если мне не изменяет память, после 11 марта легко запомнить 11 11, 11 года. Да. да, кстати, нас с Японией объединяет не только Фукушима, а то, что... 25 лет, 25 лет в этом году была <coughs> чернобыльская трагедия. И вот примерно так грустно, мне кажется, это место называется Минами сан Uh -huh. вот. Дальше здесь мы будем беседовать с женщиной, вы это все увидите Я просто хотел бы сказать немного о том, о чем люди обычно не думают ни по утрам, ни по вечерам да? И ни в коем случае не умаляя оптимизма нашего жизненного Дело в том, что цунами бывает везде uh -huh. И они были со всеми народами uh -huh. Скажем так, отец цунами, тот самый Фукидид, историк А цей хлопчик, кто цей? Это мальчик, который, которому мы подарили, это мой uh, друг, товарищ Наш большой чемпіон Віталій Кличко передал угу. японским детям п'ять пар перчаток. І этому мальчику достались эти перчатки. У нас, короче, вже... є видео, якщо можете, покажите фрагмент, як це було. Зараз все будуються. Я знаю, що на місці панельних будинків, які вціліли, будуть робити прихистки і поступово повертати сюди людей. Ми не знаємо, скільки на це піде часу. Розуміємо, що вже нічого не повернути, але нас все одно манить повернутися на рідну землю. Вашому сину. Я хотів би передати перчатки чемпіона міра по боксу. Аномискусані аносикайчапі которого зовут Вита... Виталий Кличко. Это самый знаменитый украинец сейчас. Он не только сильный физически, он сильный и духом. И мы желаем вам преодолеть это. Спасибо. Да. Какое имя у хлопчика? Я не помню его имени. От, а вину реально, от ну вы знаете кто такие Виталий Клычков? А и... вы знаете японцы знают он... своих э, своих Герои. чемпионов. Кстати между прочим один из знаменитых чемпионов в традиционной японской борьбе был украинского походжения. Uh -huh. Да, да. Он был в 70-е годы чемпионом в тяжелом весе в, в сумо. А, я хотел сказать другое. Я хотел немного сказать о том, как мы близки с японцами и вообще со всем остальным миром. Дело в том, что люди, может быть, не все знают, но так как 65 землетрясений в день uh -huh. происходит в мире. Ну, да? У них там специальная э, техника побудовы... Э... Да, без всякого сомнения. Нам то -то, демонстрируют. А, там, я не знаю, хитаются, навіть, поступ, вон их хитаются, если не и почтов. Вон их хитаются на 15-20 метров в и когда стоишь внизу, кажется, что конец света. Но они очень надежные. И, кстати, люди обычно выбегают, а японцы вбегают в подобного рода убежища. Они угу. все обозначены соответствующим образом. Вообще, там есть чему поучиться. Так, а что украинцы украинцев и японцев в этом смысле? Об єд... об нас, объединяет нас то, что такая беда, к сожалению, может случиться везде. Допустим, если взять Черное море, то вот византийские хроники в 544 году, если мне не изменяет память, была информация о том, что в Черном море была волна цунами. Uh -huh. Цунами – японское слово, да, но оно известно во всем мире на берегу Черного моря, которое почти на 3 километра вглубь, uh -huh. глубь суши. Вот в случае с Японией на 9,5 километров, чтобы себе представляли, какая волна. В самой высокой точке она была 30, почти 8 метров. Да, и поэтому, когда там планируется строительство ядерных э, электростанций, надо mm -hmm. понимать, что высота стенки в 6 метров может обеспечить, условно говоря, выживание при магнитуде 7. Но mm -hmm. от магнитуды 9 никто не застрахован. Если мы возьмем Европу, подобного рода землетрясения могут быть раз в 10 mm -hmm. тысяч лет. Но никто не знает, когда будет этот раз. Поэтому мы должны быть всегда готовы. Вот о чем, кстати, этот фильм. А, о том, что... Aftershock. Авторшок, да, о том, что нельзя жить по принципу гром грянет, там мужик перекрестится. Понимаете? А, да. Мы разговаривали с свидетелями, которые были во трагедии в Японии, с журналистами ТСН, которые были отряжены на месте трагедии. И ваше впечатление, ну, японцы как смиренно приняли эту трагедию, так? это вообще самая трагедия за все часы да. на, в этой стране, и почему они, как они чувствуются после этого, а, вы знаете, и, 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 в... и как объяснить этот в... спокойствие? Да, во-первых, да, это очень правильный вопрос. Во-первых, у японцев мы все время говорим о самурайском духе, он у нас обычно связан с духом милитаризма и так далее. На самом деле, я думаю, что первичным было как раз это отношение к природе. И японцы, особенно мужчины, в большом смысле фаталисты, они говорят, ну если придет твой час, надо его встретить. Хотя одновременно с этим, да, с другой стороны, они готовят своих школьников, у них два раза в год учебные тревоги, каждый японский мальчик, девочка знает, что надо забежать под стол, спрятаться, выключить свет за первые три секунды после объявления тревоги, система оповещения работает и так далее, и тому подобное. Кстати, надеюсь, она сработает и у нас mm -hmm. на случай ядерной войны. А, а, и на случай вот подобного рода катаклизма. Кстати, катаклизм означает по-гречески смыв. Да? То есть mm -hmm. слово клизма здесь не просто так. Если у кого-то есть ассоциации, подсластить утреннюю пилюлю. А, так вот, э, э, та волна, которая, и то землетрясение, которое состоялось в этот раз, mm -hmm. э, в 2011 году, э, их всего было пять таких за всю историю наблюдений. И, конечно, магнитуду в 9 никто не ожидал. Никто не ожидал. Поэтому, кстати, японцы были очень против, я должен сказать нашим телезрителям, того, чтобы сравнивали Чернобыль и Фукушиму. Потому что у нас рукотворная была Трагедия. А Япон, а там считаю, высокие технологии. Высоко... Или... Ну, они не такие высокие, им 40 лет. Но слава богу, они были это реактор закрытого типа, если бы он был открытого типа. Пока на сегодняшний момент то, что случилось в Укушиме, по разрушительным своим последствиям не более 10% от того, что произошло, к сожалению, угу. на нашей земле. Но, во-первых, это не конец истории. Угу. Вы знаете, там все время откладываются ремонты и так далее. Увеличивается зона отчуждения даже не в этом дело вот пока этот фильм снимался состоялось изменение парадигмы мышления если можно так сказать и немцы uh -huh. приняли решение и назвали ядерную энергетику промежуточной энергетикой между, скажем, углеводородной и новыми технологиями, зелеными и так далее и тому подобное. Это совсем другое мышление. Придем ли мы к этому? Вопрос. Но то, что будет общественное давление, я вас уверяю. Вот же, какие есть ответы вы сможете найти у киностриции, которую снял наш гист Андрей Пальчевский. Фильм про трагедию в Японии, который остался почти три месяца тому, называется «Аптершок. Дивиться и будьте забезпеченими інформацією. Це головне. Дякую. Да, і філософські відноситись до всього відбувається. Не пугайтесь, але будемо готові. Дякуємо. Ну і